Товарищ Сталин, вы большой ученый. В языкознании знаете вы толк, а я простой советский заключенный. И мне, товарищ серый брянский волк, за что сижу, воистину не знаю. Но прокуроры, видимо, правы. Сижу я нынче в Туруханском крае, где при царе сидели в ссылке вы. В чужих грехах мы сходу сознавались, этапом шли навстречу злой судьбе. Мы верили вам так, товарищ Сталин, как, может быть, не верили себе. И так сижу я в Туруханском крае, где конвоиры, словно псы грубы. Я это все, конечно, понимаю, как обострение классовой борьбы. То дождь, то снег, то мошкара над нами, а мы в тайге с утра и до утра. Вы здесь из искры разводили пламя. Спасибо вам, я греюсь у костра. Вам тяжелей, вы обо всех на свете заботитесь в ночной тоскливый час. Шагаете в кремлевском кабинете, дымите трубкой, не смыкая глаз. И мы нелегкий крест несем за даром, морозом дымным и в тоске дождей. Мы, как деревья, валимся на нары, не ведая бессонницы вождей. Вы снитесь нам, когда в партийной кепке и в кителе идете на парад. Мы рубим лес по-сталински, а щепки во все стороны летят. Вчера мы хоронили двух марксистов, тела одели ярким кумачом. Один из них был правым уклонистом, другой, как оказалось, ни при чем. Он перед тем, как и навсегда скончаться, вам завещал последние слова, велел в егоном деле разобраться, и тихо вскрикнул Сталин голова. Дымите 1000 лет, товарищ Сталин, и пусть в тайге придется сдохнуть мне. Я верю, будет чугуна и стали на душу населения вполне.